Здравствуйте, Галина. Доброго Весела, утра. Весела вийшла історія. Утра. Дівчата, молодці, що пішли на такі експерименти, але насправді дуже багато жінок, які от вірять, що вони можуть так за одним клацанням пальців схуднути. Ну, як на мене, це, напевно, просто така лінь, що не треба працювати. Як вам от наші, наші експерименти? Скільки существує чоловічество, стільки оно видумує і питається создати еліксир молодості і всевозможні ефективні способи корекції весу. Ну, ми побачили, який був ефект. Девочки сами его продемонстрировали. Не существует таких методик абсолютно эффективных, вот таким вот образом, съев что-либо, сразу же получить результат. Ну нет такого. Пока, когда мы... Для того, чтобы получить результат... Mm -hmm. Количество энергии, которую мы употребляем вместе с пищей, она должна расходоваться. Только тогда мы получим оптимальную mm -hmm. массу тела. А если мы кушаем гораздо больше, чем наш орган... нашему организму mm -hmm. необходимо, конечно же, эта энергия будет откладываться в виде жировых отложений то, что нам не нравится. Ну вот мы бачили шадейки, такие выданные традиционные способы, yeah. нет, Их очень много. У все неэффективны? Да. Или все-таки дайки из них есть. Результат є... мы видим. Бачили. По -по... Позволю заметить, що практически кожна методика буде завершатися именно таким результатом. От, власне, говорили тут у сюжеті про структуровану воду, і залі mm -hmm. дуже багато можна знайти в інтернеті різні напої, там чаї, пігулки, там і так далі. Продукти незрозумілого походження. Що з цього працює, і як взагалі, це впливає на здоров'я? воно не може зашкодити? Мені нравиться сказал сказав Амосов. Слишком много эмоций и очень мало науки. Угу. Это относится к разряду псевдонауки и очень хорошему такому, знаете, маркетинговому ходу. Мы же знаем прекрасно, что никто не отменял эффект самовнушения. Угу. И действительно, он очень часто работает. Очень спросила, Если говорить про основные базовые принципы схуднения, какие они? Они давно известны. Они существуют, и нам остается лишь только следовать им под руководством грамотного диетолога и инструктора по физической культуре. Имеется в виду, что это регулярный, рациональный прием mm -hmm. пищи, с исключением некачественных, не очень хороших продуктов питания. Это должно быть полноценный рацион. Мы должны а, активно физически где-то mm -hmm. участвовать, то есть заниматься физкультурой, развивать себя. А, обязательно... Адекватно отдыхать, угу. пить От достаточно. К... отдыхать не обязательно угу. не меньше 7 часов, особенно это касается женщин. Обязательно пить не меньше 30 мл жидкости на нашу нормальную массу тела. И тогда только мы получим действительно угу. эффективный результат. Уже вот здоровая ежа, чистая вода, вид пучинок и физический навантажение. Конечно, и хороший сон. Дуже это важливо. і ще позитивні емоції, як можна більше. Ну, взагалі можна розрахувати, чому з'являється Я Так розумію, надмірна кількість калорій, то можна якось вирахувати для себе, от яка повинна бути кількість кал калорій на добу для того, щоб ну, підтримувати себе формі і схуднути. От, наприклад, на прикладі мене ми можемо вирахувати, так? Безусловно, существує много формул, і ми можемо використовувати одну із них на примере вас. От давайте Хорошо. я вже завчасно... ідемо до фліпчарту. Я вже завчасно сказала. Параметри, зараз mm -hmm. я озвучу їх. Тобто, я розумію, для нашої формули сюди, необхідно да. знати вагу, да. ріст і вік. Да. Правильно? Ми сюди ми сюди Спочатку ми вносимо ваш вес, фактичний вес. Ой, 60, 60. Це за відпустку. 60. Сюди ми вносимо рост 170, 170 так. Вот, рост мы вносим. А сюда мы вносим ваш возраст. Поки 33. 33. Угу. Вот. И здесь у нас еще одна единица – это коэффициент физической активности. Вы сколько раз занимаетесь спортом в течение недели? Дуже активно. 5-4 навантажения по 2 годины, 10 км в Значит, коэффициент активности будет у вас 1,5. Так. Вот если мы сделаем вот эти все расчеты, мы получим вот такой вот результат. 1256 калорий – это ваш рацион, то есть количество На калорий. мою вагу да, необходимый, но для того, чтобы схудать… Ежедневно. Так, а чтобы схуднити, то на сколько треба зменшити? Минус 20% от данной величины. А минус 20% цієї да. ми от цієї суммы. И чтобы мы зрозуміли, вот, например, для меня 1256 килокалорий, вот, если это перевести в какие-то страны, что это может быть на добу? Раскажите. Я замечу, что вам худеть нет необходимости, это не целесообразно, учитывая так, как вы выглядите, угу. это я сделаю такую ремарку. А что касается блюд, а не так сложно, как кто-то думает, высчитывать калории. Это очень легко. Uh -huh. Что должно быть? На завтрак это что-нибудь из э, блюда из яиц uh -huh. или творога с добавлением uh -huh. сухофруктов, немножко меда. На полник это кисломолочный продукт, uh -huh. фрукты по сезону. Uh -huh. Далее на обед это должно быть э, отварное мясо или рыба, uh -huh. салатик. Далее тоже опять-таки продукты, uh -huh. орешки могут быть uh -huh. на, для перекуса. И на вечер мы используем либо кисломолочный uh -huh. продукт, либо что-нибудь в виде овощного рагу, либо какую-нибудь кашу. Это Так, усвідньоний рацион. Ну, в принципі, нормально можна наїстися за да, день. Я конечно. скажу. Це ще добре. А я вам хочу нагадати, що зараз ви мали бачити формулу, себе внизу екрану. І ще повну версію цієї формули, плюс зазначенням коефіцієнту фізичної активності, ви можете знайти на сторінці сніданку у Фейсбук. Так, все ви можете побачити і для себе визначити цю кількість кілокалорій на добу і для того, щоб схуднути, якою вона має бути. Дякую. Глав, Главне ніяче, це ж. Буквально два продукти, які пришвидшують мета. Болізм їх достаточно много. Це всі практичні овоші, овоші угу. шпінат, і брокколі їх перечисляють достаточно много. Я думаю, в сюжеті вы покажете. Те. Да, <рес> дякую, Галина. Тепер вже я знаю наскільки не треба їсти менше, що далі робити. Ви теж вираховуєте і худно худніть, але будьте здоровими. Це найважливіше. Старайтесь це робити постоянно. А я нагадаю, що наші питання тві дала постійна експерт сніданку, гастроентеролог, дієтолог, галина не зговорова. Далі буде.